Бежит вагон, торопится, стучит, считает час до встречи и прощания. Считаю я минуты расставания, хотя внутри по-прежнему молчит. Не ёкает, не бьется, торопясь успеть на поезд, кажется, вчерашний. Устала быть послушной и бесстрашной, хоть раз побыть жестокой, не таясь сказать все то, что просится в стихи. Стихам я доверяю, но не людям. Они не потрошат чужие судьбы. И внемля им ты остаешься ты. Хромой и обессилевшей совой перо дрожит на скомканной бумаге. Я не поэт. Во мне ведь нет отваги. Любой поэт, он больше, чем герой. Терпеть и ждать, надеяться и ждать, и все плохое точно канет в лету. Все страшное обычно пред рассветом. Дурные сны топорщатся опять из старых окон душных поездов. И, кажется, мир прав во многих смыслах, что счастье сочиняется из писем, счастливых дней и вдохновенных слов. Чернильной кляксой кончатся стихи, а станцией кончаются дороги. Я не хочу быть грубой и жестокой. Жестокости и так полно внутри и вне вагона. Он бежит спеша, считая миг до финиша и встречи. Пусть расставания никогда не лечат, они предтеча самым добрым снам. Дрожит вопрос на стареньком пере. Родится стих, стерев собой дурное. А я скучала. Не смотри сурово. Под стук колес скучал ли ты по мне? Елена Шилина.